Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас мое новое стихотворение. Оно называется «Сад роз в Иерусалиме». Ты, роза, моя королева цветов, явись мне сквозь тьму расстояний, сквозь толщу безумных, бессмысленных слов и бездну людских обещаний. Яви, душа сада благая, любя мир свой в красоте первозданной. Мой ангел, не сможет сад жить без тебя, в нем станешь навеки желанной. Я лотос, цветов белоснежный король, склонись у воды предо мною, и я отпущу погулять твою боль, по саду и душу настрою. Сад роз — это место святое у нас, в столице Иерусалиме. Ведь сад этот пары венчает в свой час, на годы, навеки он с ними. Позволь пригласить тебя, свет моих грез, в счастливый час, в сад на прогулку. Там сможешь влюбиться безумно, всерьез, доверив мне сердце шкатулку. Ты роза, я лотос, мы берег и пруд украсим взаимностью нежной, и воду в цветы наши души войдут, обнявшись любовью безбрежной. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Сад роз в Иерусалиме.